Всем привет! Восточный ветер сегодня у нас подбросил голубей. Вообще больше подбрасывал часть. Ну так неплохо сегодня. Очень долго не гонял, сегодня поднимались. Ветер, правда, сильный. Кое-кто еще сейчас попробую найти. Кое-кто высоко, эти низко. На посадке уже они были повыше. Я их не снимал. Голубей сейчас много и некогда съемками заниматься. Именно в этот раз не было когда. Меняют голуби. Пауза большая была. Жарище у нас сейчас конкретное. Сейчас 8 утра. Решил я набросить. Есть несколько голубей вообще высоко. Но я их как бы сейчас пока даже глазами уже не вижу. Те, что я показываю, эти не особо высоко. Точнее низко. Это баян, по-моему, да? Да, это баян. А по этой паре все четверо летают. Всеми четырьмя голубятами, которые дали, всеми я доволен. Вот это пуговка. Потом одна гнездка пуговки, там рябогорлый, одна с краю, по-моему. И два, со второго плода, два рябохвостых. Голубка. Всеми я доволен. Ветер сильный. Я вообще думал, что они сегодня из-за сильного ветра особо они не смогут подняться. Думаю, как раз чуть-чуть потренируются, поболтаются. И все, и достаточно будет на сегодня, потому что очень большой перерыв у них был. Сидят, братва. Так, я пока там что-то вам показываю, а сам ищу глазами тех, что выше. Я пока их не вижу. А ну-ка, попробуем вот этого найти. Одного я увидел, но он как бы не так, как высоко, как уже его подсдуло. Ну и высоко. Немножко стянуло. Да, вот это голубь. Сейчас, по-моему, я его не поймаю, наверное. Я вам пока покажу тех, что низко. Вот это. Это низко голуби. Те, которые были в кадре. Они держатся или даже сбивают высоту уже, по-моему. Да, они уже сбивают высоту. Они были-то не высоко, а сейчас еще больше сбили высоту. Так, а этот где-то все от этого смотреть. Где-то дальше за ним. Да нет, не могу. В голубом небе я не могу найти ничего. Сегодня хорошо этот отметился. Впервые тоже. Вот он. Молоденький есть. У меня желторотик, это его младшенький. Вот он. Ну, не впервые он поднимается, впервые он так высоко сегодня был. Опять уже жара приходит, так что сегодня будет жарко снова. Ну, хоть ветра пришли уже, хорошо. Продолжаем. Я подкинул еще чуть-чуть. Взял на свою голову, кинул 32-го. Я его так приберегаю, он давно не летал. То он так сильно выделялся постоянно. А я взял в такую погоду его и бросил сейчас. Вот оно сразу. Не, это не он обманул.
Сейчас я вам покажу, где он вот он тут. Вот он. Значит, летный голубь, да? И как бы у него 5, по-моему, в середке. Линяет просто. Я его так взял. Я его обычно не кидаю сейчас. Пока он это в такую именно ясную погоду. По той причине, что он давно не кидался. И я понимаю, что у него большой шанс начинать подняться. Он такой дурной до полета. Есть такие голуби, я думаю, у каждого. Когда, там, если не безотказный, то, по крайней мере, с большим желанием, там, или, не знаю, неумением садиться. Как это можно интерпретировать и так, и так. Но ветер сильный, я думаю, не должен им сильно дать прям. Их все равно так то поддавливают. Я смотрю, когда поддует сильнее, то чуть-чуть они так сюда. Плюс селенок же у них тоже сейчас не особо. Это пришибленный, но он уже на посадке. Тоже, опять же, ничего особенного не показывает. Он не хочет так вот, чтобы как-то вроде и выхватывает. Но потом низом, короче, и седая. О, тех задуло. Ну и подул такой видно по голубям. Ну не хорошо наоборот. Пускай сражаются. Уже, правда, жарковато становится. Сирена загудела уже. Что это, Шерханчик? Общительный котик. А вот он, по-моему, это 32-й, по-моему, который был только что в горе. Вроде бы он, да? Да, он сбил высоту, он уже молодец. Ну, короче, так и так и тренируем. Все. Всем до новых встреч. Пока. Не буду снимать долго. Хватит пока и этого.